Сразу, сразу, конечно, она наказывает. У а Черноморца быстрые, быстрые игроки атаки, сразу, сразу выбежали. Поэтому хочу извиниться перед партнерами за, за такую грубую ошибку. Андрей, следующий матч с Шахтером. Сделали вы выводы после Суперкубка? И чего ждать болельщикам в этом матче? Да, чего ждать? Конечно же победу. Мы всегда играем. Мы играем только, только на победу. Я надеюсь, что хорошо подготовимся и выйдем, и возьмем реванш за Суперкубок. Команда была два очень тяжелых матча. Никак ли это не повлияет на игру в конце недели? Да, только начало сезона. И я считаю, что что мы готовы физически и с каждой игрой должны только прибавлять. Я в команде сняла Жеров и и в СМИ mm, Да, я думаю, что без разницы, кто, кто бы нам попался, со всеми соперниками, я считаю, можно играть. Мы всех уважаем, да, но такой клуб, как Динамо Киев, должен играть в Лиге Чемпионов. Поэтому, кто бы ни попался, нужно выходить и играть только на победу. Сегодня во втором тайме Динамо играла намного легче, играла проще, свободнее. Это связано с тем, что Хацкевич правильные слова подобрал в раздевалке? Да, я считаю, что он правильно подобрал и перед началом игры просто где-то что-то выполняем, что-то не выполняем. Я думаю, завтра, завтра прием на базу и сделаем, сделаем разбор игры, тренерский штаб укажет на наши ошибки.